Ко пресвяти Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии помолимся. Благодарим Тебя, о преблагая и пречистая, преблагословенная Дева Владычица, Мати Христа Бога нашего. О всех благодеяниях Твоих я же показал и сироду человеческому, наипаче же нам, христоименитым людям российским, о них же, ниже самый ангельский язык похвалению доволен будет. Благодарим Тебя, як и же ныне удивилась и неизреченна Твою милость на нас, недостойных рабех Твоих, при естественном самопришествием пречистая Твоей иконы, ей же всю просветилась и российскую страну. Тем же и мы грешни, со страхом и радостью поклоняющиеся вопием Тебе. О Пресвятая Дева, Царица и Богородица, спаси и помилуй люди Твоя, и подашь им победы на все враги их, и сохрани царствующие грады, и все грады и страны христианские, и сей святый храм от всякого навета вража избави, и всем вся на пользу даруй, ныне, пришедшим с верою, и молящимся рабом Твоим, и поклоняющимся Пресвятому образу Твоему, яко благословенный си, сросшимся от Тебе Сыном и Богом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.